начинаешь поворачивать, а тут неожиданно выясняется, что где-то справа от тебя ехал какой-то чел по 300 километров, и ты как-то там не предугадал, не посмотрел, не увидел его в своем окне, и вот он в тебя врезался, все, до свидания, вы виноваты. Потому что, пожалуйста, смотрите, вот в окошке там катаются мотоциклисты. Если что, товарищи мотоциклисты, когда вы очень громко проезжаете, пердите своими моторами и так далее, люди не думают, что вы крутые. Люди думают, как же вы заебали. Вы надоели даже больше, чем эти типы с гигантскими колонками. У них хотя бы играет музыка, у вас просто очень громкий пердеж. Ах да, еще извиняюсь перед пердежом за такое сравнение.